для того чтобы получить как бы максимальную температуру, в принципе, и не работать как бы на максимальных на износ. оборотах и на износ, да. то надо два котла. Угу. Это реальный факт, реально проверенный и как бы на этом опыте вот и разводка запланированная сделана была по вашим как бы рекомендациям исключительно на два котла. Но поскольку не все получается как хочется, то выходим из ситуации как есть морозов на уровне градусов 10, это вам вполне будет достаточно. Ну, он даже выдерживает 30 градусный мороз. Сейчас сработал термореле. Систем... Скажите, где установлен датчик? Вот датчик, который ловит температуру, вот здесь вот, вот да. на выходе воздуха, да? Банально вот. Вот идет проволока, и он приключен датчик. То есть вы ловите, вот он, датчик ловит здесь вот определенный Сам выставленный котел, уровень? Ну тут как бы погрешность есть в том, что... Допустим... Ничего, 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 ничего. Вот сейчас мы даем диапазон больше, а -а -а. и он включится, вот, по кругу, когда котел дойдет там, до 250 градусов. Но по вашим рекомендациям мы выставляем, к примеру, максимум 150-180. Вот видите, на этой температуре он уже сработал. И он будет охлаждаться по температуре градусов до... Ну, там у него порог небольшой в этого датчика, градусов, наверное, 50. На 50 падает, снова включается. То есть он, когда включился, высокая температура, упал, то есть, ну, как бы... он на 50 понизил. Да, и да, И вот тогда он да, снова выключается, да, да, вентилятор, и верно. установка снова набирает да, температуру. и вот этим датчиком мы, соответственно, регулируем работу котла под, под температуру, которая на улице. Потому что если на улице минус 30, то мы его, грубо говоря, ставим в диапазон 200 и наливаем. А сейчас вот заменяет, вот этот датчик заменяет одно рабочее место. Фактически. Ну, если да. не считать, что надо загружать да. топливом. Не, вот при такой погоде, даже при минус десять в день две загрузки с помощью датчика, это ну, полчаса час времени. Час. Да. У вас грамотные люди, они сообразили, как это надо сделать, и они сами решили практически эту проблему. Ну, уровень подготовки. В другом случае бывает, что ты передаешь установку и не знаешь, что там будет, кто будет заниматься. Ну, особенно если это в сельском хозяйстве, там, ну, типа э, агрофирма, это еще так хорошо называется, а по-старому этот колхоз, ну там даже сажу некому, вот некому пепел почистить. Вот я приехал, ну, забито страшное дело. Какой термодатчик? Ну, это надо уровень, конечно, был людей и ответственности. Ну ничего, вот я смотрю, сейчас вот вас поднимается. Да, ну просто мы как бы рубеж подняли выше, поэтому он не включается. Я думаю, что он где-то на уровне 200 вас включится сейчас, да? Я, я не знаю, 200. я загнал шкалу далеко. А ну-ну-ну, вот у вас здесь есть метка. Вот, сними вот такой а термодатчик, он... чтобы мы могли людям показать. Он вертикально вот показывает, вот сейчас вот температура котла приблизительно. Угу. приблизительно. ошибки за счет того что датчик находится не внутри а снаружи и он еще охлаждается этим воздухом мы должны сказать что возможно и такое применение и такого вентилятора мы нас часто спрашивают а можно ли поставить Но большой просто, вентилятор еще, э, поначалу поначалу вот, было очень кстати эффективно замечено стояла просто ракушка таким же образом как у вас на полу да. на полу э, минус минус в том что попробуйте здесь температуру воздуха значит, направление дали на котел, здесь здесь температура воздуха еще больше. И то есть, получается, он меньше энергии тратит на подогрев того же воздуха, чтобы подать. И также, учитывая, сделали еще отверстие, для подсоса воздуха, откуда воздух. всасывается Цеха. воздух, да, охлаждая, тем не менее, этот контур. Мы ну, как бы попытались что-то схимичить, но такой, значит, эффективность такой динамики движения воздуха. Потому что оно холодно, а дверь надо все-таки держать открыто потому что здесь создается вакуум, да. и он не хватает для вытяжки. Вакуум. Еще вот в чем проблема: вакуум противодействует тяге дымохода. А, Дымоход да. хочет в себе, вот, а вентилятор к себе. Они разрывают поддувало, не хватает воздуха для горения. Боже. Да, дисбаланс. Да, это такое вот тоже было. Вот именно по этому фактору мы пробили эту трубу. А, ну хорошо, вы зеленем покажете немножко цехнуть.